Привет, с вами снова Перетта, и сегодня мы с вами изготовим жареного цыпленка табака. Для этого мы должны были уже пожарить цыпленка. Для этого возьмем зелень и засунем нашу фаршированную цыпленка, или можно помазать наверх. Также баночку майонеза. Выльем весь майонез на нашего цыпленка. Положим крышку в умывальную. Наш цыпленок табака готово. Давайте спросим у экспертов, понравился ли наш цыпленок табака им. Предлагаю вам изумительного цыпленка табака. Конечно, я попробую. Мне кажется, это самый вкусный цыпленок в мире. С вами была Перетта, всем пока.